Вот еще очень интересная сфера применения амулета. Вот на этой машине есть очень непонятный стук спереди слева. При визуальном осмотре ничего найти не удалось. Следов не видно, источника стука не видно, но его очень хорошо слышно. И вот сейчас мы после окончания ремонта, здесь коробка снята, мы вот сюда вот закрепим. Нет, не сюда, вот сюда, на эту проштамповку диска мы закрепим держатель, установим недорогой мобильный телефон и включим запись, чтобы в движении можно было посмотреть, что происходит здесь, и потом выяснить источник стука, если повезет. Для этого берется любой недорогой телефон, крепится и вперед. Вот такой вариант применения, как думаете? Интересно?